На видео девушка, откровенно говоря, храпит. Мужчина, недолго думая, налепил ей пластыри с магнитом и наделал расширитель. Храп прекратился. Что? Тоже так хочу, погнали проверять. Заказала эту прелесть на Озон Global, стоила 288 рублей. В комплекте вот эти магнитные пластыри, сами расширители разных размеров, удобная палка, инструкция. Вы тоже слышите это? Сейчас только очень тихо собираем набор спасателя и бежим скорее проверять. Для начала протираем нос чем-то антибактериальным, а далее берем пластырь и лепим сначала с одной стороны. Палку аккуратно снимаем, далее берем второй и лепим с другой. Ну и коронный трюк. Берем расширитель, там они есть разных размеров. Храпа как не бывало, кажется, мы победили.